Не удивляйтесь, что третий выпуск подряд. У меня на столе одно и то же. Мы снимаем это подряд, поэтому сори, пацаны. Добро пожаловать на наш новый видеообзор. Сегодня у нас, я не знаю, я первый раз вообще увидел эту штуку. Честно скажу, я не буду врать, что это новинка, старинка. Не знаю, когда эта херня вышла. Но на столе она у нас стоит сейчас. И поэтому сейчас я буду рассказывать, что это вообще такое и что это из себя представляет. Венди Вейп, револьвер РТА. Погнали. Револьвер РТА, как я ранее говорил, я не знаю, новинка это не новинка, что это вообще себя представляет, но рассказать вам о нем я должен. Давайте посмотрим сразу на заднюю крышечку. Почему называется револьвер? У него есть 3 вариации обдува, которые можно между собой менять. Поэтому револьвер, как барабан у револьвера. В комплекте нас встречает бабл-стекло увеличительное. Насколько я помню, она на 5,5 мл. Нас встречает сам бачок и дополнительный дрип-тип. Честно скажу, пользоваться им нет смысла, потому что тот дрип-тип, который установлен у нас первоначально, он идеально подходит и идеально справляется со своими заданиями, и он очень удобен. Вот. Также я небольшой любитель бабл стекол, потому что здесь у нас на 3,5 мл, здесь у нас на 5,5 мл. Далее, в комплекте нас встречает вот такая вот прикольненькая карабуля. Здесь у нас есть 2 вида отверток, здесь переходник на 510 дрип-тип, здесь есть дополнительный пин, кстати говоря, который не всегда и не везде кладется, и пара запасных винтиков. Также Венди Вейповская какая-то херня, можно что-то выиграть. Также у нас идет, ой, бля, одеяло, мое любимое одеяло, не порвать бы только его. Конечно же, все на английском. Как заправлять, чем заправлять, как правильно крутить, заматывать и тому подобное. Одеяло уберем, в принципе, все. Также вот эту штучку тоже мы уберем. Вот, оставим. Да, как вы верно заметили, здесь 2 вида отверток. Это есть шлицевая и крестовая. Крестовая это для того, чтобы затягивать наши стойки, шлицевая, чтобы менять как раз наш обдув. Сейчас я вам покажу, как это делать. Итак, мы достали наше устройство. Вот так оно выглядит. Если что, сразу скажу, диаметр у него 24 мм. И эта херня на одну спираль. Давайте его раскроем. Я сразу покажу вам базу. Вы уж простите, он не мытый, мы просто его использовали. Добрый день, как говорится. Вот такая вот база. И, кстати говоря, пока мой оператор помогает мне, покажу вам сразу, почему эта штука называется револьвер. Если вот так вот перевернуть, вы увидите здесь, что здесь есть какой-то непонятный, блядь, винтик, для чего он нужен, хер пойми. А теперь, внимание, показываю магию. Видите этот обдув? Он вам нравится, а мне нет. Ставим вот такой обдув. А если этот вам не нравится, то ставим вот такой обдув. Вроде как, вот эти точечки говорят, что самый максимально вкусопередаваемый обдув, но он будет самым тугим. Поэтому давайте выберем вот такой обдув. Пусть он обдувает нашу спираль с самого низа и посмотрим заодно как раз, да почему ты такой кривой, как он будет справляться. Также, если вы заметили, здесь одна стойка, это типа привет фараону, но есть один минус. Она не подпружинена. Поэтому, когда вы будете ее мотать, вам придется это придерживать. И, кстати говоря, хочу сказать сразу, что вот эти вот стойки, которые сделаны здесь как бы под изолятором, которые прижимаются к минусовая, плюсовая, она очень короткая. И поэтому следите за тем, чтобы у вас спираль действительно сюда влезла. И что-то жирное сюда лучше не ставить. Поскольку это односпиральник, то есть сюда можно поставить что-то жирное, в принципе, но вроде как и надеешься на то, чтобы поставить туда что-то жирное. Но стойки говорят тебе, хер тебе, чувак, ставь сюда фьюзды, максимум трипл фьюзды и радуйся жизни, что эта штука работает. Поэтому давайте мы ее сейчас намотаем, посмотрим. Мотать я сюда буду вот такие прекрасные эллианы ручной работы. Единственное, только я уберу один виток, потому что она туда не влезет. Просто сделаем так. Давай покажем, как это происходит. Опа! Опа! Все, 4 виточки сюда прекрасно влезет. Да, прекрасно влезет. Да, сразу. Бокореза-то мне дай, дядя. Мы просто ее вот так вот слегка подрежем. Леха, берегись! Вспышка справа! И теперь немножечко займемся сексом. Приподнимаем. Вставляем.
Зажимаем. И вот сейчас можно посмотреть, что вот этот ален трехжильный, но он прям вообще впритык туда встает. И если бы я чуть-чуть бы косанул, то он бы туда уже тупо не влез. А теперь просто одним винтом затягиваем. Кстати говоря, когда я готовился к обзору, я посмотрел обзорщика, наверное, вы его знаете, это Алекс Вейперс МД, когда он выпускал обзор еще на не вышедший револьвер. То есть у него была упаковочка типа Not Sample или как там, Free Sample. Ну да, которые рассылали тестерам. Да, тестовые обзорщикам. Вот, он сказал, что в момент, когда он затягивал этот пластиковый зажим для стоек, оно у него тупо сломалось пополам. И типа я очень реально боялся, когда первый раз его мотал, что такая же участь настигнет. Так, аккуратно, немножечко спиралик я приподниму, потому что в прошлый раз я писал очень низко, мне это сильно не понравилось. Далее. Херак! Короче, в принципе, с установкой спирали мы закончили. То есть это выглядит вот так. Если мы, в принципе, посмотрим, поменяем обдувы, мы будем понимать, как наша спираль будет обдуваться. Но, если честно, я уже попробовал абсолютно на всех вариациях обдува, кроме того, который стоит сейчас у нас. По сопротивлению получилось 0,2. Давай поставим 50 Вт для прожига. Задымилось, зашкварчало. Зашло. Как же ты красиво это делаешь. Еще. О май гад. Ну вот, собственно, и все. Тупо секс. Все КЗшки у нас пропали. Надо так еще поджать маленечко, но главное, чтобы она нигде не касалась. Ну и, собственно, 50 Вт, давай поставим 65, допустим, 66. И 3, 2, 1, погнали. И вот так-то красиво все происходит. Щит. Так, давай Ваты. мы зальем прайда. Давай мы ананасик, Давай, вкусный прайд. грейпфрутик. Да, прайды, фрут шейк, ананас, грейпфрут. Люблю этих ребят, очень вкусные. Если вы не видели обзор на данную линейку у нас на сайте, у нас на YouTube канале, посмотрите, не пожалеете. Теперь мой коллега подаст мне кусочек ваты. А вот тут есть. Сразу скажу, спирали у нас здесь стоят на оправу 2,5 мм, поэтому, если что, в принципе, вы можете установить сюда и 3, купол позволяет, обдув позволяет, в принципе, и мне кажется, на 3 мм здесь и нужно ставить спирали, но перематывать те, что у нас есть, мы не будем. По одной простой причине, угадайте какой? Впадлу. Поэтому вот так вот мы делаем с нашей ваткой. У соседей звонит телефон, это действует нам на нервы. Тик, тик, вот так. Расскажи, как обрезать вату до какого момента. Так, ребята? смотри, на самом деле я не могу это вам советовать, поскольку каждый человек делает все-таки это по-своему. То есть некоторые опускают прям вообще вниз, тут есть специальные пропилы. И, кстати говоря, вот если вы не заметили, у нас здесь, вот здесь есть специальное отверстие для того, чтобы туда впихивать вату. И, в принципе, вот мои ножницы здесь видны. Это все пропилы для пропитки ваты. В среднем я всегда советую, то есть приподняли вот так по обдуву и, в принципе, вот так спокойно это отрезали. Также сделали и здесь, то есть по обдуву, по этому. Пропилом? Да, до пропилов. Здесь надо, кстати, немножечко так поделать. И можно еще чуть-чуть. Зажигалку. У меня есть. Тут? Да. Кайф. Сделать вот так. Видим, что немножечко криво. Можем вот сюда вот так подтянуть. Далее. Проблема, с которой я столкнулся далее. Мне казалось, что у меня вата всегда испытывает голодание. И мне, в принципе, это не нравилось. Но, когда я попробовал сделать ее менее пушистой, то есть я сделал ее такой... Плотненькой. Наоборот. Жиденькой. Я сделал, да, ее жиденькой. Эта проблема никуда не делась. То есть она как сушилась, так и сушилась. Может быть, это проблема в спиралях, может быть, слишком сильные ваты, может быть, проблема в недостающем обдуве, либо я просто не привык к таким устройствам. Поэтому я не буду... Может быть, пропилы эти не очень хорошие. Не знаю, но просто смотри, вот мы сейчас просто туда ее кладем и не трамбуем. То есть, в принципе, по сути, у нас просто здесь все закрыто. Да, здесь у нас ватка это торчит, которая, она, в принципе, будет пропитываться, но она и так будет пропитываться. Делаем аналогичную ситуацию с другой стороны. То есть мы опустили, ничего вообще не трамбуем.
Также с этой стороны. Все, укладка ваты готова. Она, конечно, не такая идеальная, но мы сейчас пропитаем ее жижкой, она станет идеальной. Ее далее подкорректируем. Далее нажимали, нажали, нажали, налили побольше, нажали подольше. Ну, жарит неплохо, слушай. Ты на. 250 си. Везде мы пропитаем. Еще чуть-чуть. 3, 2, 1. Ну и, в принципе, все. Давай еще чуть-чуть добавим. Подкорректируем, чтобы это не зашло на резьбу. Иначе будет печально. Но самое главное, не трамбуйте, потому что поскольку он односпиральный, ему может тупо не хватить. В принципе, все. С установкой ваты мы закончили. Мы боремся. Поборолись. Заливаем жижу. Здесь, кстати говоря, очень классный, тоже сферически обработан купол. Здесь есть огромные 2 пропила для жидкости. Так, говницу за собой берем. В принципе, все, с кузапом мы закончили. О, работает. Поэтому сейчас мы с вами поднимемся наверх и попробуем его. Ну что, мы поднялись с вами наверх. Я показал, как это мотать. Я рассказал минусы этой базы. Я рассказал обдув. Также регулировка обдува. Вы не переживайте, здесь она также есть. Она здесь стопорная, но не ступенчатая. То есть это вы можете ее просто открыть. Он обоссался. Ебать. Ну, это может быть, кстати, потому что я тогда его накрутил, когда там еще жижа была. Ну, не суть. Итоговое сопротивление у нас получилось также, осталось 0,2. По мощности это 65 ватт. Мы оставили с вами сопла, то есть это 2 пропила. Точечки действительно, они очень маленькие, и затяжка реально происходит, ну, немного тугой. И даже немного посвистывает. Поэтому с этой затяжкой я его не пробовал, с этим вариантом обдува у этого револьвера, блядь. Вот, поэтому мы ее попробуем вместе с вами, я расскажу вам, в принципе, свое мнение. Кстати, по жидкости... Мы не точки поставили. Мы поставили пропила. 2. Там есть параллельных 3, этих 2, продольных 2 и точки. Но точки реально говно. Типа, не надо. Ну, типа, нет, можно, конечно. Нет, ну, типа, попробуйте, если у вас есть вариант. Нет, если вы его, если после этого видеообзора он вас реально заинтересует, попробуйте. И также, кстати говоря, он у нас также будет представлен на нашей барахолке, поэтому... Милости просим. Если ты успеешь его взять, то он твой. О, кстати говоря. С этой жижей получше, да? Кстати говоря, и обдув неплохой. Слушай, мне прям вот сейчас он мне прям даже нравится. Может быть, я просто первый раз ставил спираль, которая шла в комплекте. Может быть, она была редкостным дерьмом. А сейчас алины. Это сколько ватт? 60. А валит? Да. Да. Очень валит. Ну, попробуй. Ты же пробовал, когда он был намотан? Бля, в разы лучше, дядь. Вообще лучше. Стандартные спирали не ставьте. Да. Стандартные спирали, кстати говоря, очень классные у компании iJoy. Вот у них спирали прям реально прикольные. У них как-то раз даже Caterpillar какой-то поставленный был, и мне прям даже понравилось. Оу, щит. Это как будто лавина. Это снежная лавина, братан. Вкусненько. Не, действительно, очень, кстати, классно. И, кстати, вкус неплохо передает. Да, да. Это, конечно, не... Холодок. Откуда? Откуда? Это же фрутшейк. Там нет холода. В смысле, нет. Откуда? Это фруктовый лед. Дядя, тебя не смущают эти льдинки? Фруктовый шейк. Да пошел ты.
Итак, мы показали вам, как он мотается, все его минусы, как он валит, все варианты обдува. И знаете что? Я хотел его засрать, но этого делать я не буду. Нет, я буду, но не так, как хотелось. По порядку. Он был намотан изначально, когда мы его первый раз тестили, он был намотан стандартными спиралью. Там была одна спираль. Я даже не помню характеристики, но по факту это был какой-то просто, я не знаю, ну типа фьюзет, но какой-то сверху у него почему-то оправа была очень жирная. Как у Caterpillar, но это был ни хера не Caterpillar, потому что там было 2 жилы. Вот. Может быть, проблема была в этом. Постоянное голодание, хотя также 60 Вт устанавливали. Сейчас мы установили туда Эллины. У нас получилось 0,2, мы убрали один виток, там получилось по факту 4,5. И мне нравится. Он неплохо передает вкус, он неплохо, в принципе, обдувает. Здесь, ну, конечно, затяжка здесь чувствуется, ты ее чувствуешь. То есть это не как дрипку, да, ты бахнул и просто воздух типа гоняешь. Здесь она чувствуется, здесь теплый пар. И мне кажется, если сюда поставить что-то маленькое, типа фьюздов, это будет уже не то. Поэтому, в принципе, ну, опять-таки, выбор за каждым, каждый ставить спирали под себя. Мы решили поставить жир. И, кстати говоря, у нас скоро новое поступление спирали. Будет очень много видов, поэтому все они ручные работают. Так что торопитесь, делайте заказики, и все будет. А у меня вопрос есть. Когда-то выходил обзор на Zevsa X. И вот эта штука. Я понимаю, немного несправедливо сравнивать 2 спирали и одну, но все-таки. По вкусу. Слушай, сравни с другими баками. Давай начнем с того, что Zevsa X там верхний обдув. Ну я понимаю, так вот именно. Нет, ну слушай, это не сравниваем. Нет, сравнить можно все что угодно, по вкусу, по качеству вообще. Но пока что у меня, именно у меня, вот по топу, мне очень нравится давк от этих самых. Осмодус. От осмодусов, да. И мне нравится также от Вандивайпа Кулин версии 2. Потому что там идет типа 3D обдув по всей поверхности. Конечно, физики, которые реально понимают, что как этот обдув работает, это ни хера не работает так, как они показывают. То же самое, как в испарителях Nightjust 21700, который типа трубочка, и типа она будет обдувать почему-то в бок. Типа с каких пор у нас воздух идет в бок. То есть так же и там. Вот, но все равно он вкусный. Это, конечно же, все двухспиралки, но если честно, вот на Zevsa X мы ставили одну спираль, это не попало, конечно же, в эфир, но да и насрать, это просто мы для себя решили попробовать, потому что там есть такая возможность. В принципе, они где-то наравне, вот, честно говоря, если ответить на твой вопрос, они где-то наравне. Но, опять-таки, Zevsa X и Zevsa X, у него обдув охренеть какой здоровый. То есть его там надо чуть-чуть прикрыть, мне кажется, наполовину. И тогда вот эта штука будет приблизительно сравнена с ним. Но, честно говоря... Мне нравится эта штука. Это неплохая штука. Реально, вот если бы мы знали, когда именно он выйдет, но опять-таки мы его нашли, прям вот как только он появился вот в продаже где-то свободно, мы его сразу типа с собой притащили. И в принципе, ну, наверное, это новинка. Наверное, это новинка. Не, ну может он, прошлогодняя новинка, но... Ну, слушай, фиг знает. По крайней мере, я раньше реально не видел такой системы. Не, ну, по-моему, мы его привозили, когда я устроился сюда. Ляник про него что-то рассказывал. Ладно, слушай. Неплохой бачок. Но вкуса не хватает. Он вкусный. Я не буду говорить, что он не передает вкус, но вот мне хочется прям, знаешь, чтобы я затягивался, и весь этот пар был вкусный. Ну ты хочешь дрип. Ну, это понятное дело. Может быть, я хочу премиальную жидкость. Может быть, что дело в этом. Но здесь, блин, фрут-шейк. Что у нас тут? Ананас, грейпфрут. Я чувствую и ананас, и грейпфрут, и холодок. И, в принципе, даже на этом устройстве, на баке мне этого хватает. Потому что это бак. Давайте не забывать, что это бак. И здесь охренительно крутая обработка купола. И она все-таки играет большую роль. Здесь небольшая камера испарения для одной спирали. То есть можно выебнуться, поставить 2. Но они будут друг над другом. И мне кажется, это будет прям вообще говно. И обдува не будет не хватать дико. И эта штука будет греться. Да еще КЗшек может. Вполне вероятно. Плюс условие того, что там это прижимная вот эта вот байда, которую мы показали, она вообще говно. Вот если типа они сделали вот эту прижимную другой какой-нибудь. Ну вот сделали бы, да, как в фаре, например, железную, или бы сделали, я не знаю, где там еще? Слушай, да. В Гуне. Да, вот в Гуне, в том же самом, вполне себе. Нет, он вкусный, он вкусный. Своего покупателя он найдет. 2700, охренеть!
Ну, это такая себе цена, братан. Дороговато. Дороговато. Давайте так, я не буду называть цену, мы проверим ее, действительно, на ее актуальность. И у меня просто есть предположение, что она немножечко завышена. 2300, 2200, просто пушка, пуля. Найдете Она, да, покупателя. она найдет своего покупателя, тем более, но даже если 2700, тогда нет. Тогда нет. Он не стоит этих денег абсолютно. Но задумка интересная, опять-таки вот так вот еще поставлю, чтобы было видно. Чтобы было видно, что здесь, в принципе, показаны все виды обдувов. Ну вот да, они рисуют, блин, в разные стороны, херово моё. Ну, блядь, ну это ж не так. Ну, это же картинка ебучая. Да понятно, что это картинка ебучая. Ну, слушай, бачок неплохой. На этом, я думаю, можно заканчивать. Вот так красиво он смотрится с паранормалом. Единственное, что вот эта вот штука, конечно, дрипи белый. Ёпно-металлический. Да, Заменить вот под такой же чем они монету думали, цвет. ставя, блин, это что, из ультам, да, ультрапластик, наверное. Чем они думали ставить сюда, блин, это дрип-тип, конечно, белый, но Венди Вейп красавчики, они сделали очень много крутого, и, в принципе, это устройство тоже заслуживает своей жизни, своего кислорода, который он будет получать от новых покупателей, от своих пользователей. Поэтому данное устройство, револьвер, РТА, ищите в нашей группе в обсуждениях барахолки. Также посмотрите предыдущие наши видеоролики, подписывайтесь на мой инстаграм, подписывайтесь на канал Алексея, YouTube канал. Все нужные ссылки останутся в описании. Увидимся в новых видеороликах. Айо.